Друзья, всем привет! Мы, выдвинулись, остановились на трассе. Сейчас я покажу, как мы загрузились. В общем, машина вот так все загружена. А отправились мы в экспедицию далекую, на север. Мы едем в Туруханский район, поселок Бор. Дороги там нет. И будем ехать по Зимнику. В общем, проехали мы немножко, несколько километров, остановились в кафешке, чтобы перекусить. Туда нам ехать 1000 километров. Это будет настоящая экспедиция, испытание для меня, испытание для Искудика. Как раз проверим, посмотрим, как мы доедем, получится у нас или нет. Ну, конечно, получится. А там мы будем рыбачить, отдыхать. В общем, вот такие вот дела. Отправились мы в экспедицию. Экспедиция на север. Доехали мы до Лесосибирска. И я купил червяков. Вот в таком магазине. Заехали в магазин, купил. На улице уже вечереет, вечер уже. И сейчас начнется самая сложная дорога. Потому что сейчас мы поедем по Зимнику. До этого была дорога хорошая, асфальт. А дальше будет Зимник. И сейчас я покажу червяков, которые я купил. В общем, мы же забыли все дома. У нас там и опарыши, и мотыли. Короче, набрали мы конкретно к рыбалке, подготовились. И все это забыли в холодильнике. Вот купил искусственный мотыль. Не знаю, как хариус будет или не будет. Купил опарыши. Настоящие, живые. Дрыгаются. И, короче, вот такие червяки. Вот они. Червяки нормальные. Все, слава богу, хоть одну маленькую проблемку решили. Сейчас едем и заправляемся. Будем с собой брать бензин, так как больше заправок не будет. Там будет кругом тайга, лес и Зимник. Дорога, говорят, не очень. Ну, посмотрим. Будем ехать ночью, ну, все-таки что-нибудь я, может, засниму. Заправили мы, короче, все канистры полные бензином. Ну, здесь не буду уже показывать. И все, сейчас выезжаем. Будем двигаться в сторону бездорожья. А я пойду в туалет хожу. На улице вечереет уже. И холоднеет. На улице холодно, капец. Сейчас я гляну, сколько градусов. 22 градуса. Ладно, стартуем. Мы едем не на одной машине, а едем на двух машинах. Где-то еще едет одна машина. И сейчас нам нужно будет встретиться. Короче, вот встретились мы с этой машиной, поедем сейчас по Зимнику. Сейчас мы находимся в Енисейске и уже выезжаем скоро из Енисейска. Ну, короче, мы едем по Енисейску в сторону Зимника, где будем проезжать деревни Староверов. Прикольно. Ну вот мы и подъехали к Зимнику, короче, начало Зимника. Я не знаю, будет видно или нет. Все окна заморозились. Короче, нам нужно 482 километра нам осталось. На улице конкретно похолодало где-то под 30 градусов. Ну и все, здесь я впервые в жизни еду. Дальше Енисейска я никогда в жизни не ездил по земле. В общем, двигаемся. Я думаю, что к утру должны мы подъехать. Продолжаем штурмовать Зимник. На улице уже ночь, конкретная ночь. Смотрите, как у нас замерзли стекла. Просто конкретно замерзли. Потому что мороз под 40. В общем, осталось нам ехать 300 км. Я надеюсь, что мы к обеду приедем. Едем мы уже сколько? 12, 13. Короче, очень долго. Друзья, я засыпаю прям на ходу. И поэтому я решил записывать видео, чтобы не засыпать, чтобы как-то хоть взбодриться. Потому что монотонность это надоело. На протяжении уже 12 часов я еду по этому Зимнику.
Средняя скорость была 30 километров, но сейчас она возросла до 40. Просто вваливаем. Осталось 160 километров, и мы будем у цели. Хочу сказать, что это жестковато маленечко. Вот так просто взять и всю ночь ехать. Время уже у нас 7 часов утра. Ну, около 7 подходит. И 160 км впереди. Где-то мы 8:30, я думаю, приедем. Вот это трэш. Вот сейчас уже под утро, иногда хочется спать. Первый раз я решил заправить машину, в которой бензин был в канистрах. Я начал его выливать, облил себе ногу, руку облил. На улице мороз, где-то 40. И мне защипало руку, и поэтому я проснулся, и как бы нормально, короче, спать перехотелось. Пока еще заливал, продрог, так как я в летних кроссовках, в летней куртке и в летних тришках. Треники вот такие у меня, тоненькие, синтепоновые. То есть не теплые они. Я не знаю, что такие синтепоновые. В общем, нормально. Не, в машине достаточно комфортно. В машине не жарко, не холодно, вот в такой одежде, да. Но если прикурить и что-нибудь остановится машина, нужно сразу лезть в багажник и надевать теплые вещи. Поэтому вот я даже выхожу в туалет, и то у меня сразу ноги начинают подмерзать в этих кроссовках летних. А еще один кроссовок полностью пропитан бензином 92-м, холодным. Он такой холодный на морозе, что аж обжигает, когда обливаешься. Ну вот такой расклад. Осталось по меркам этого зимника осталось чуть-чуть. Скоро мы должны быть у цели. Друзья, мы до сих пор едем. Уже день настал. Короче, скоро будут сутки, как мы в пути. Ну и вот что я включился, это заснять зимник. Зимний зимник. Вот здесь прям зимний-зимний он. В общем, вся дорога вот так выглядит. Где-то бывает хуже, где-то бывает лучше. На протяжении 600 километров мы едем по зимнему зимнику. И осталось нам совсем фигня. Скоро приедем уже. Еще час-другой, и мы будем на месте. Сейчас только что проезжали деревни этих староверов деревня. Все, друзья, подъезжаем. Остаются считанные метры, и мы уже будем заезжать в деревню. Дорога заняла у нас ровно сутки, практически сутки, там, без 1 часа, по-моему. Так как время уже обед, и мы вчера выехали из Красноярска в обед. Вот такая красивая природа. Какие-то эти штучки не успел заснять. В общем, что, сейчас заезжаем, отдыхаем. Нужно чуть-чуть поспать, так как сутки за рулем. И на рыбалку. Мороз лицо обжигает, но ничего, прикольно зато. Все, едем на рыбалку. Сейчас мы находимся в деревне Каменная Тунгуска, приблизительно Елисей. И двигаемся в речку под Каменная Тунгуска. Вот ее устье. А дальше вот там уже Елисей все. А я еду весь замерзший. В корыте на буране. Еду на рыбалку.
Итак, добрались мы уже до рыбалки. Сейчас будем ловить ершей. А вообще рыбалка будет заключаться на налима, на стук. Но чтобы поймать налима, сначала нужны ерши. Вот здесь есть какие-то рыбацкие хижины. Здесь тоже рыбу ловят все. Здесь находимся мы сейчас устье под каменной Тунгусской речки. Это далеко очень. Очень далеко. Ну все, приступаем сейчас к рыбалке. И все, рыбалка поперла. Ерши клюют. Я уже поймал штуки. Не знаю сколько. Но несколько штук точно поймал. Единственный минус — это прохладно. Вот он. Есть. Есть. Вот он какой. Зверюга. Зверюга, ерш. Эх, червя. Захотел всего съесть. Вот такой вот ершара. Сейчас копилку. Вот мы уже сколько наловили. Ерши летают. Вот она. Поклевочка была. Блин, сошел. Блин, ну вот ершей половить. И то уже радость. Блин, клюет, а не цепляется. Черви жирные, наверное. Есть. Вот. На оранжевую взял. Кстати, вот я заметил, они вот эту, у меня сейчас покажу две мормышки. Две мормышки, есть вот такая оранжевая и железная простая, вот такая. Оранжевая они лучше любят. И леска запуталась. Блин, как всегда. Блин, сейчас у камеры батарейки сядут быстро. На таком морозе. Мороз конкретный. Может быть, мороз будет на лиму лучше клевать. О, малыш клюнул. Малыш. Смотрите, какие ершары или на солнце. Огромные просто. Сразу два штуки. Вот это вообще здоровенный.
Прикольно. Лес классный. Что, не намотался? Вот, а здесь вот стоят такие палаточки. Это там уже постоянное место ловли ершей. Дальше стоят там эти переметы, короче. Вот. И вот туда вдаль уходит подкаменная Тунгуска. Долбить, блядь, лопатой его катить. Быстро согреетесь, блядь. А там Енисей. Когда сидеть будете, там, да. Когда стынете. Вот здесь ровный такой лед, а там в этих лед. В торосах на Енисее. А, рука мерзнет. Все, мы уже разбили лагерь свой. Солнце опустилось за горизонт. На улице минус, конкретный минус, я даже не проверял. У нас уже палаточка наготове. И все, мы сейчас вот такие вот сделали лунки. Лунищу просто. Да, это тяжелая рыбалка проделать такую дыру, хоть я ее не проделал. Но я даже устал просто от этого. Короче, продолбить надо пешней, потому что налимы попадаются огромные, и они в маленькие. Ну, от бура не пролезают. Сначала разбуривается буром, а потом пешней все это лед. Лед достаточно толстый. Ладно, приступаем к рыбалке. Ну вот, друзья, мы продолжаем рыбачить на налима на стук. Пока что не было подклевок. Ну, может быть, потому что еще рано. Все перчатки у меня в вершинных соплях. И они очень скользкие. Сопли вершины. Происходит все это вот так. То есть там конус с крючком, надет ёрш, и периодически типа на балансир рыбалка. То же самое. Периодически стучишь вот этой штукой по конусам по дну. Налим думает, что-то думает и налетает, и клюет. Видит там ерша и сразу же кидается. Вот ждем. Я еще периодически читаю заговор на налима. Специальный заговор на налима. Чтобы налим приходил. Но пока что-то его нету. Налим, Никодим, приди. Налим, Никодим, приди. Сейчас должен подойти. На улице вечереет. Уже в палатке темно. И скоро мы будем включать свет. Если он будет гореть, потому что на таком морозе, я не знаю, аккумулятор будет работать или не будет. Или он уже просто сел. Ну все, в надежде на поклевку. Друзья, мы продолжаем рыбачить. На улице 32 градуса. Уже были две поклевки. У Саши клюнуло. И у Андрея клюнуло. А у меня не клюнуло. Я пока ходил туда-сюда, короче. Я вот пытаюсь согреться чайком. Это в палатке 32. А на улице, наверное, уже все 35. Потому что все равно даже вот лед замерзает на кружке. Это трэш. А я хотел показать снасть. Вот пока Саша достала, у нее вот была поклевка. Ерша разорвала. Но мне кажется, можно на него. Вот такая вот штука. Конус. Вот здесь крючок. И ёрш. Насаживаешь РЦШ и ловишь. Ну а ловишь вот таким вот макаром. Просто стукаешь об дно и ждешь поклевки. Короче, жду поклевки, что делать.
Я думаю, что заснять-то поклевку не удастся, так как они что-то не очень частые. Но если поймаю рыбу, то обязательно покажу. А время сейчас где-то, наверное, 9 час. Налим ловится до 11, говорят. В общем, рыбачим.